Добрый день, господа. Студия «Полярный бобр» приветствует вас. Господа, коротко об обезьяньем методе, как можно быстро от коррозии защитить и покрасить машину, да? Старую машину. Шлифовальная машина. Снимаем все, что снимается. Чисто все грубо. Потом строительным преобразователем ржавчины. И в принципе можно даже без грунта краской хлоп-хлоп, готово. Конечно, не Майбах, но вот посмотрите, двери в прошлом году, год назад делал, да? Нормально, потянет. Ну а надписи-то какие? Вместо зарплаты Япона мать. Само качество, не прощаемся.